Всем хай, вы находитесь на канале Ванесса Плей. Пожалуйста, ставьте лайк, подпишитесь на канал, для меня это огромная мотивация. Вам не сложно, мне очень приятно. Приятного просмотра. Хай, вы на канале Ванесса Плей. В этом видео я расскажу, как активировать проводник. Мы построили такую фигурку. Внизу 2 блока. Сюда 1, 2, 3, 4, 5. Вверх от этих блоков 1, 2, 3, 4. Тут тоже 4. И последний тут 2. 1, 2. И в самом верху. Или 3. 1, 2, 3. Так, потом поставляем любой блок. Кстати, главное, чтобы эта постройка была сделана из пластилина. Ставим любой блок, а на него ставим проводник. Дальше берем нижний блок. И дальше активируется проводник. Он дает нам силу проводника. Дается сила проводника. Это ночное зрение и подводное дыхание. Все ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Всем до новых встреч.